Мы заехали сегодня еще в один городок, небольшой, недалеко. Ну, он побольше, конечно, 20 тысяч населения. Сардзана называется. Сейчас будем его посматривать. Прогулочку сделаем небольшую. Так симпатичненько пока нам кажется все. Первое, что бросилось в глаза, вот этот огромный большущий памятник мужчине неизвестному. Не написано, что здесь есть. Ничего не написано. Такой интересный домик, замок. А в это время, пока поют птички, вышел котик посмотреть, что, где, что за шум, драки нет. Мы приблизились к замку, который был начат в 1487 году. Ну, замок, это не замок, а защита города, как всегда такие бывают, да? Вот. И рядышком, конечно, дома. Сегодня такое небо шикарное. Опять этот кот, он меня преследует. И этот замок начал в свое время строить еще Лоренцо де Медичи, который был очень важным человеком во Флоренции. Там наверху, наверное, когда-то сидела принцесса и ждала освобождения от дракона. Могу я пофантазировать? Какая интересная колонка. Попить водички. Она интересная, она сухая. Работает или нет? Сейчас посмотрим. Нет, не работает. Колоночка не работала. Еще одна небольшая площадь. Еще один собор. Сейчас посмотрим, что там в нем есть. Написано 1696 год. Ой, какая тишина. Красивенький, да? Старенький, красивенький соборчик. В городе Сардзана родился один из пап. И в этой церкви он похоронен. Вот в таком виде. Папа Николай V. Это его. Очень интересно, как-то там, где люди ходят. Да, здесь написано. Родился Николай V, папа. Церкви католические очень отличаются, они все мраморные. Такие тоже очень красивые резные. Орган. А то видео у меня получится на церковную тему. Не-не, мы пришли по городу гулять, все, уходим. Красота.
Да, я, по-моему, не сказала, что город сам, он очень старый, видно по конструкциям домов и замкам и церквям. Город Сарджана начали строить или новые как бы постройки еще до рождения Христа. Поэтому очень старый город. Но он не находится на берегу моря, он недалеко, конечно, но не морской город. Все сохранилось. Вот. Оформление магазина. Казалось бы, что тут дерево продается, а нет, какие-то костюмы детские, нарядные. Памятник погибшим за родину. Небольшая площадь, возможно, центральная. Да, с фонтанчиком. И голубь пьет водичку. Ой, улетел. Арт креативный. Вот. Нормальный креатив такой. Ой, какой интересный замок. Еще один мы увидели. Посмотрите, в нем живут люди. Это не просто какой-то музей. Там живут люди. На самом верху открыто окошко. Цветочки. Все живое. Симпатичненько. Да, и детки тут гуляют. Птички гнездо вот там свели, видно. Просто вам не видно. Опять и снова мы попали в Средневековье. А внизу находится площадь, посвященная одному человеку из Палермо. Называется его фамилией. По фамилии Каполики этот человек, который приехал когда-то давно из Палермо или стал учиться на архитектора. Но мафия сицилийская все равно приехала, его нашла и взорвала в доме, в котором он находился. Ручки домов везде очень интересные всегда встречаются. Тема ручек продолжается. Захотелось мне мороженого. Какой прекрасный барчик с мороженым. Да, una pistacchia e una... Non lo so. Вот такое мороженое писташковое и орешковое. Вообще итальянское мороженое супер. Стоит одно мороженое 2,50. А в этом доме родилась девочка. У итальянцев привычка, традиция вешать такие ленты, цветы, когда родился девочка или мальчик. Мальчику, конечно, голубое. Сегодня тема ручек продолжается. На дверях
И подошли мы еще к одному завершению города. Весь он так и начинается и заканчивается с замками, которые вот они были как бы защитными, вот эти территории огромные. Тут, наверное, заливали внизу водой, сейчас растут деревья. Симпатичные места. И небо сегодня очень замечательное. Прошли мы, конечно, не все, вот еще все ходим. И то есть первый раз знакомимся с городком. Особо как бы. Поэтому на этом буду заканчивать. Птички поют. Всем всего хорошего. До новых встреч. С вами была я. У нас, конечно, такие стены давно все разрушены, построили новые. Что-то вот у них есть.